Идеальный мир — это идеальная тюрьма. Нас учили, что единодушие — это сила, подобная той, что связывает звенья в цепи. Что существует формула успеха, которой мы все должны следовать. Но я никогда не был подражателем, поэтому я выбрал иную дорогу, за пределы безжизненных садов. Чтобы исследовать бесконечную красоту диких, неопознанных просторов. Я понял, что нашему дому нужна помощь. С каждым шагом я начинал осознавать, как страсть и холодный расчет, неудача и настойчивость, наука и жизнь способны привести нас к чему-то искреннему, насущному, подлинному. Совершенство переоценено. Наша сила лежит в наших различиях, в нашем сочувствии и нашей готовности расти. Я объединил природу и технологии, чтобы открыть новый путь. И я исцелю этот мир.